Всем привет! Сегодня я вам покажу, как плести вот такое вот колечко цветочек. Для этого нам потребуются резиночки синего цвета и одна резиночка желтого цвета. Берем крючок и три резиночки синего цвета. И накручиваем их в три оборота на крючок. Раз, два, три. Берем еще две резиночки синего цвета. Надеваем на кончик крючка. Снимаем на нее резиночку, которая накручена в три оборота. Вот. Надеваем вторую ее часть на крючок. У нас готов один лепесточек. Всего их надо сделать шесть. Все. У меня они сделаны. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Берем одну резиночку синего цвета, надеваем ее на крючок и снимаем все вот эти лепесточки на нее. Тут надо быть очень внимательным, чтобы не соскочила с крючка вот эта вот резиночка. Но что придется заново делать. Все, готово. Надеваем конец резиночки на крючок. Теперь нам надо ее продеть во вторую резиночку. Вторую часть резиночки. И затягиваем. Только аккуратно, чтобы не порвалась резинка. Все. Вот у нас готов цветочек. Все. Вот этот кончик нам надо спрятать. Берем, продеваем так вот, сквозь резиночки и просовываем вот этот вот кончик сквозь цветок. Все. Ну, в принципе, это у нас будет изнаночная сторона, так что это сильно не влияет на красоту. Все, вот у нас готов готовы лепесточки. Но еще нам надо сделать серединочку. Для этого берем желтую резиночку и обмываем и складываем ее в 4 оборота на крючке. 2, 3, 4. Все, готово. Берем резиночку синего цвета на кончик крючка и продеваем ее сквозь вот эти вот резиночку желтого цвета. Готово. Теперь берем, смотрите, вот эту тут лицевая сторона держим резиночку с одного бока. Внизу ввозим ее не в серединку, а чуть-чуть в бок. В сам лепесточек. И так вот продеваем. Держим ее второй конец пальцем. Все, пойдем. Вот. Теперь вдеваем во вторую часть. Вот. Вот. У нас готово. Вот у нас вот этот кончик. Мы продели. Так вот. Теперь нам надо сплести само колечко. Для этого берем одну резиночку. Продеваем эту резиночку и одеваем вторую ее часть на крючок. Потом опять берем резиночку. Продеваем сквозь две резиночки. одеваем вторую часть на крючок. И так делаем нужную, нужную часть колечка. Нужную длину колечка. Все, у меня готово. Потом берем клипсу или как я еще называю застежку закрепляем как обычный браслет вот и вот наш хвостик который мы не спрятали и продеваем его Клипса. Все, готов. Теперь нам остается только поправить все. Все. Я надеюсь у вас получилось. Вот. Все. Всем пока.